Всем привет! Меня зовут Александр Курашов, и перед вами новый эпизод первого и единственного на сегодняшний день аудио и видео подкаста об охоте и дикой природе, который называется «1% удачи». Всем привет! Меня зовут Александр Курашов, ведущий проекта «1% удачи». Смысл проекта заключается в том, что успех на охоте зависит от удачи лишь на 1% и на 99% от подготовки. И вот этот проект посвящен как раз этим 99% подготовки к охоте. Ну или к рыбалке, или к чему бы то ни было. Но в данном конкретном видео мы поговорим об охоте на белохвостых оленей в период гона. И конкретнее мы поговорим о таком методе, как охота на самца белохвостого оленя с помощью рогов. То есть вы наверняка видели ролики на ютубе, где американские охотники сидят на дереве и стучат рогами, либо используют небольшое такое приспособление с такими шишками, не знаю, с выступами, и они скребут туда-сюда, и звук получается, в принципе, очень похожий на звук ударяющих друг об друга рогов. Но те приспособления, так называемые манки, они гораздо компактнее, предпочтительнее, в принципе. Но это вам выбирать, кому что удобно. У кого-то просто нет рогов. Вот эти рога, на самом деле, это рога сброшенные. Я каждую весну хожу по угодьям с собакой, мы ищем сброшенные рога, находим периодически, иногда не находим, иногда находим, но не суть. Вот эти рога сброшенные, в принципе, найти их можно, и не так это сложно. Гораздо сложнее найти два одинаковых рога, но для того, чтобы использовать их на охоте, вам одинаковые рога абсолютно не нужны. И размер, вот я бы сказал, что вот это вот будут минимальные рога для такого дела. Может, чуть поменьше, но намного меньше не стоит, потому что проблематичнее будет издавать громкий звук. А почему нам нужен громкий звук, вы об этом узнаете как раз из этого видео. Можно рога больше, но тогда у вас возникает проблема переноски этих рогов. То есть, если эти можно как-нибудь так вот сложить и к рюкзаку какой-нибудь там не веревка, а ремнем привязать и забыть о них, пока не дойдете до тристенда. Ну, или там в рюкзак можно убрать, попробовать. Ну, проще я привязываю к рюкзаку снаружи. Вот. А большие, крупные рога уже становятся проблематичнее нести, но, в принципе, все равно возможно. Ну, ладно. Значит, откуда я вот всей информацией, которой я с вами поделюсь сегодня в этом видео, откуда я взял эту информацию? Это не мой личный опыт. Это не опыт каких-то там моих знакомых охотников. То есть, у меня есть опыт. Я охотился и добывал с рогами. У меня есть знакомые, которые охотились и добывали. Но это единичный опыт. И он субъективный. Я как бы не склонен доверять этому. То есть я, естественно, использую это как-то. Но чтобы... Я предпочитаю другой подход. Более научный. И мне так повезло. Мне выдалось послушать лекцию двух ученых-биологов, которые провели исследования на протяжении 4 лет, то есть 4 сезона гона. Они в Южном Техасе проводили такой своего рода эксперимент. Они вдвоем, один по очереди. Один забирался на тристенд, ну там у них платформа специальная была. Другой оставался внизу у подножия этого дерева или платформы обозревательной. И, значит, нижний человек внизу стучал рогами, человек вверху смотрел и записывал, какие результаты. И потом в результате после 4 лет этой работы они все, значит, результаты обработали. И на основании этих результатов сделали такой материал в форме лекции, с которым я и познакомился. Ну и сейчас передам вам. Вот. Чтобы как бы не забыть авторов этой всей работы, звали их Бронсон Стрикленд и доктор Микки Хеликсон. Бронсон Стрикленд — это MSU Deer Lab, а вот доктор-биолог Микки Хеликсон, я сейчас не знаю, в каком университете, но не суть.
В общем, они вдвоем провели этот эксперимент. И на основании этих вот результатов этого эксперимента я считаю, я для себя выбрал тактику охоты и приманивания оленей с помощью рогов. И вам рекомендую основываться вот именно на эту информацию. Не на то, что кто-то вам там знакомый сказал, не на то, что вы в интернете посмотрели ролик на ютубе, где удачно охотник отохотился и добыл, постучав рогами, там, и рассказывает какую-то там свою методу. Это все, конечно, замечательно, но это единичные случаи. И с точки зрения науки они малую ценность имеют. Вот эта информация, которая передо мной в форме конспекта, она основана на работе, проведенной в течение 4 лет, 4 сезонов. И все структурировано, все четко, все очень познавательно. И, интересно, если вам интересна охота на белохвостых оленей. Ну так приступим. Значит, смысл был такой, я уже начал говорить, что было 2 человека, они по очереди, каждый на протяжении 4 лет, в сезон до начала гона, месяц до, даже не до начала гона, то есть каждый год, каждый сезон они разделили на 3 периода. Значит, основной это непосредственно пик гона. Это 2 недели, которые вот в этот вот момент, когда максимальное количество зачатий происходит, то есть максимальное количество совокуплений у оленей. Как они это узнали, они, не то, что там не будем далеко отходить от темы, но четко известно, сколько олених вынашивает свой плод, знают, когда рождаются оленята, отсчитывают это количество дней и таким образом узнают, когда, значит, пик гона, когда пик у них активности был. Плюс-минус 1 неделя, вот этот вот период. Значит, это у нас пик гона. Месяц до пика гона, это так называемый pre-rut, и пост-rut, это месяц после. В предварительном период перед гоном они проводили эксперимент в течение гона и после гона. И, соответственно, результаты... Сейчас я вам расскажу про результат. Но, значит, помимо этого, использовалось 4 разных методы использования рогов. Значит, было 4 последовательности. Было 2 тихих последовательности, было 2 очень громких последовательности. Одна последовательность была тихая и короткая, другая была тихая и долгое стучание. И потом 2 громких, короткая громкая и длинная, долгая громкая. Короткие, тихие, короткие, долгие на протяжении получаса, 3 подхода, 1 минута стучим рогами, 9 минут ждем. Потом 1 минута стучим, 9 минут ждем. Значит, тихо стучим, громко стучим, и потом, соответственно, долгие это 3 минуты стучим, 7 минут ждем. Потом еще раз 3 минуты, 7 минут, 3 минуты, 7 минут. И так по полчаса. Вот. И, соответственно, опять же, все записывали, документировали. Значит, было произведено за 4 сезона 171 таких вот вылазок, 171 сессия, когда стучали рогами. Тихий, громкий метод, долгий, короткий, неважно. Общая сложность 171. За эти 171 экспериментов 111 самцов ответили на стук, отреагировали на стук рогов. Значит, к этой сумме, к этой цифре надо относиться немножко скептически, или, как скажем, реалистично. Значит, когда я говорю, что 111 самцов ответили, это не значит, что это действительно так. Не значит, что действительно 111 самцов отреагировали. Это значит, что было задокументировано 111 самцов. Почему это так важно? Я потом в конце видео наверняка к этому вернусь еще раз. Но потом, когда после там, каждой сессии, они, значит, эти 2 наших ученых, они обсуждали все и говорили, я там видел 10 самцов, который наверху сидел, а который внизу говорит, а я видел всего 5 или 6. Потому что он внизу, и у него обзор гораздо меньше. Поэтому, когда я говорю 111, это те, которые пришли, тех, которых визуально ученые увидели, задокументировали. Потому что могли быть также самцы, которые где-то остались за ветками, за кустами, не подошли достаточно близко. То ли потому что, по разным причинам, опять же, в ходе этой лекции такой пересказанной,
причины некоторые станут нам ясны. А также еще не забывайте, что из этих 111 сессий, которые успешны, это не значит, что было, вот я сказал, 111 самцов пришло. Но опять же, я соврал, потому что это 111 успешных сессий. То есть могло прийти, в одну сессию могло прийти одновременно 2 самца с разных сторон. И это уже считается. То есть это, по сути, каков успех такого эксперимента? 100% успех? Нет, 200%, потому что 2 самца пришло. То есть, опять же, вот с научной точки зрения, математика считается таким образом. Если 3 самца пришло, что, в принципе, тоже возможно, то это уже, опять же, это не 100% успех, это 300% успех. Вот. То есть, опять же, значит, имеем это в виду. Ну, вернемся как бы к началу, к азам. Вообще, зачем олени бодаются? Зачем белохвостые олени сталкиваются друг с другом этими рогами, начинают бодаться, цепляются, иногда даже погибают. Они могут так зацепиться, что не смогут сцепиться, и потом это истощение погибнут. Ну, или там всякое бывает. Бывают травмы, бывают отломанные рога, все всякое бывает. Для чего это делается? Основная, конечно, причина – это установка доминантности, то есть иерархии в своей группе, в своем регионе. Значит, у кого рога мощнее, на самом деле, это даже не настолько размер рогов имеет, сколько роль играет, сколько размер, масса тела. То есть, если самец крупный, то у него мышцы больше, то он этими рогами может, сцепившись, может задавить другого самца. То есть, размер рогов не так играет, как масса тела. И, значит, зачастую, и когда я говорю зачастую, я имею в виду 90% всех таких вот схваток, это легкий спарринг. То есть давайте вот это использовать. Спарринг, легкий спарринг. 90% стычек таких, когда рога 2 самцов сталкиваются, это легкий спарринг. И лишь 10% это агрессивная драка, которая идет насмерть. Не на жизнь, а на смерть. Вот. Для чего, спарринг, да, сначала поговорим про спарринг. Спаррингом занимаются, как правило, молодые самцы, и средний возраст, скажем, у белохвостых оленей это от 1,5 года, когда у них там уже начинают появляться небольшие отростки, и до 3,5-4,5 лет. И то есть крупные самцы спаррингом не занимаются, потому что зачастую достаточно подойти к крупному самцу, чтобы все остальные самцы оленей увидели эту тушу, эту массу, эти рога, это крупное тело, и никто спаррингом с ним заниматься не будет, потому что и так понятно, что это огромный самец. И, как правило, в условиях реальности, где охотятся люди, где машины сбивают оленей, как правило, до такого вот почтенного возраста доживают немногие, и очень редко случается, особенно в наших краях, что 2 крупных самца могут так вот встретиться. Но такое возможно в период, в разгар гона, когда самцы покидают свою основную территорию обитания и начинают такие экспедиции в разные соседние территории в поисках самок. Вот, то есть такое возможно. Но 90% стычек – это легкий спарринг, который не приводит к травмам, который не приводит к каким-то там смерти или еще чему-то такому. Это просто пощекотали друг друга рогами, разошлись, установили, кто чуть получше, кто чуть посильнее, кто чуть подоминантнее, и разошлись. Это, как правило, происходит в начале сезона, гон до гона. Зачастую в это время самцы еще ходят в небольших таких группах, самцы только между собой. Потом они уже начинают, у них тестостерон в крови увеличивается, они становятся агрессивными, и они уже одиночками становятся. Вот. Но и тут постепенно, как вот этот вот легкий спарринг становится... то есть, ладно, что-то я вообще недалеко пошел, давайте вернемся. Значит, легкий спарринг, агрессивная драка, которая не на жизнь, а на смерть, происходит, когда 2 самца доминантных, взрослых, встретились впервые. То есть, представьте еще раз. Вот к чему я начал говорить, забыл. Пардон.
Значит, прошло лето. Август, рога в вельвете, они вельвет сбрасывают, тестостерон постепенно увеличивается, самцы все еще находятся в небольших таких группках, в которых они уже благодаря легкому спаррингу выяснили, кто главнее, кто сильнее, кто здесь доминантней. Вот. Потом наступает октябрь, сентябрь, октябрь, тестостерон продолжает расти, самцы разбредаются, каждый начинает помечать свою территорию, уже они не заходят друг на территорию друг друга, и потом начинается гон. И в этот вот как раз момент, как правило, в Северной Америке это середина ноября, и в этот момент может произойти такая ситуация, что доминантный самец, крупный самец, обошел всех уже самок в своей округе, и у него просто нет возможности, нет больше самок, которые не покрыты, и он начинает запускать экскурсии в соседние территории. Вот, положим, здесь был доминантный самец, здесь ничего не было, только самки, здесь вот, или какой-нибудь маленький самец, здесь еще один жил доминантный самец. Может так случиться, что из двух вот этих вот территорий на средней встретятся два доминантных самца. Они никогда раньше друг друга не видели, они из разных вообще там линий крови и все остальное. Они понятия не имели о существовании друг друга, но в период гона, в самый разгар гона, их вот эти вот экспедиции в поисках самки, что, собственно, если здесь есть самка, которая течка, она как раз их могла и приманить. Вот они встречаются. И вот эти два самца, которые друг друга раньше не видели, незнакомый запах, они не знают, кто... Им надо срочно выяснить, кто главнее. А если здесь еще и самка стоит, которая готова к отношениям, то эта битва будет не на жизнь, а на смерть. Вот это будет реальная битва. Таких вот битв, таких вот схваток реальных из всех контактов всего лишь примерно плюс-минус 10%. Из всех схваток, вот такие вот прям, что прям лбами сталкиваются по-серьезному, это примерно 10%. Значит, момент, который важно, который я сказал, не упустить из этого из виду. Как правило, рядом стоит самка, которая готова к отношениям. То есть самка, которая, собственно, является объектом, магнитом для вот этих всех для доминантных самцов, да, впрочем, и всех остальных. Так вот, к чему я все это подвожу? Стоит самка, стоят два самца огромных, которые начинают выяснять отношения, начинают лупить друг друга со всей дури начинают лупить друг друга. В этот момент, пока они сомкнулись рогами и толкают друг друга, самка стоит, ждет. В этот момент происходит то, что свойственно, на самом деле, недавно было выяснено, опять же, теми же учеными, кстати, свойственно белохвостым оленям. В этот момент подходит какой-нибудь средненького размера или даже молодой самец и покрывает эту самку, пока два доминантных самца сцепились не на жизнь, а на смерть. По итогам этой всей ситуации побеждает, как правило, один самец. Иногда нет победителя, иногда они оба сцепляются так, что выжить не удается. Как правило, побеждает один самец, возвращается к этой самке, которая только что была покрыта каким-то совершенно левым другим самцом, который уже сделал свое дело, убежал. И, значит, наш доминантный самец-победитель то же самое делает с этой самкой. И таким образом это известный факт среди белохвостых оленей. Получается, вот русский язык, по-русски термин не знаю, множественное отцовство, возможно, переводится. Ну, то есть, по сути, получается, что у самки родятся близнецы, но это не близнецы, это просто два олененка от разных отцов. У оленей это бывает, это нормально, и зачастую это происходит вот именно по такому сценарию, который я описал. Теперь, какой урок нам, охотникам, нужно вынести из этой ситуации? Какой урок нужно вынести? То есть мы уже описали ситуацию, что происходит схватка, значит, рядом есть, скорее всего, схватка происходит из-за самки, значит, и вот именно это привлекает третьего самца. Ну, или если это охотник стучит, то никаких двух самцов доминантных нет, никакой самки нету, но
какой-нибудь самец, который там где-то проходил, он услышит битву, притом не легкий спарринг, который он уже слышал с сентября, когда все просто потихонечку начинали там выяснять отношения и говорили: ага, я сильнее, все, разошлись, никого травмировать не будем. Легкий спарринг абсолютно 90% схваток это легкий спарринг. Никого в лесу не удивишь легким спаррингом. Но когда происходит серьезная схватка, такая схватка, что у вас уже просто вот это предплечье онемели, здесь мышцы накачались, как будто вы отжимались все утро, и вы вообще жарко, вы хотите расстегнуть свою куртку, вот когда такая схватка происходит, это скажет какому-нибудь там самцу мимо проходящему, что два крупных самца сцепились из-за самочки, а мне срочно надо подбежать, срочно, не теряя ни секунды, вдруг они расцепятся. Нужно подбежать и сделать свое дело. Вот именно этот принцип и позволяет нам, охотникам, подманивать самцов белохвостого оленя. Нет никакого там другого объяснения, то есть все вот это вот, вся вот это вот стучание рогами, это по сути вот оно все в этом заключено. И опять же, 10% схваток, это схватки серьезные, когда надо лупить со всей дури. Я уже там 5-й раз это повторяю. Почему я это говорю? Потому что не надо устраивать там потихонечку, потом наращивать, потом перестать, опять потихонечку, потом наращивать. Нет. Пришли до рассвета, сели и начали лупить. Со всей дури лупить. Не нужно пытаться какие-то там... В интернете, если посмотрите, там вам будут рассказывать, есть специальная последовательность. Там сначала надо этими отростками пощекотать, потом этими, потом перевернуть, потом надо поелозить так вот задом наперед, потом постукать вот так, потом вот так. Нет, это мимо кассы, это все не то. То есть, да, действительно, вы можете постукивать, пощелкивать, какой-нибудь самец пройдет там, скажет: кто-то там до сих пор не выяснил, меня это не волнует. Потом, когда вы уже разогреетесь, разойдетесь, начнете сильно стучать, вот тогда какой-нибудь еще самец проходит и скажет: там есть самка, ради нее дерутся, я побежал. В конце вы скажете: система сработала, надо было изначально... Не надо, не тратьте зря впустую время. Ученые им за это деньги платят, чтобы они вот это вот все как раз мифы эти развеяли. Так вот, считайте этот миф развеянным, никаких специальных последовательностей, где-то надо сначала щекотать легонечко, стучать, нет, просто начинайте с самого начала лупить, тем самым давайте понять другим самцам, что два самца дерутся за самочку, и нужно срочно прибежать и сделать свое дело, пока те два крупных самца не разошлись. Когда стучать лучше? Утром, днем или вечером? То есть вы, может, слышали, может, кто-то из вас уже так делал. На гону, во время, особенно если прям в разгар гона, имеет смысл сидеть с утра до вечера. То есть самцы, они будут искать, они будут двигаться круглые сутки. Они, на самом деле, они даже есть перестают, они просто постоянно на ходу, на ногах, они двигаются и ищут самочку. Вот. И если в обычный сезон, в остальной сезон они передвигаются в основном, пик активности у них на рассвете и предзакатные часы, то во время гона они двигаются вообще круглые сутки. То есть имеет смысл прийти в лес во время на гону, сесть, или на окраину поля, неважно, и сидеть. Лучше, конечно, всего сидеть на переходах, либо рядом со спальнями, либо на переходах, где тропы схоженные. Но это мы уже уходим в другую стратегию. Давайте вернемся к рогам. Значит, по результатам этих исследований на протяжении 4 лет было выявлено, что самое высокое, наибольшее количество самцов, которые ответили на стук рогов, было зафиксировано в ранние часы, утром. Поменьше, где-то в среднем, было вечером. И меньше всего днем. Но, тем не менее, днем также это работало. То есть, в принципе, стратегия должна быть следующая. Вы пришли, еще темно, вы выбрали место, вы сели на тристенд, на дерево, еще не рассвело, но где-то, скажем, минут 10 остается, 15 до легального света.
вы начинаете стучать, притом стучать со всей дури. Многие, вот это вот очень важно в себе это перебороть. И мне не так легко это было сделать, и иногда мне самому посещают такие мысли. Я выбрал идеальное место, я знаю, что там есть самец, я либо визуально уже определил, что он там есть до этого, в предыдущей охоты, либо одна из моих трейл-камер зафиксировала, что в этой округе есть самец. Ну и в дополнение я вижу разные там всякие кора с стволов небольших деревьев содрана, еще какие-нибудь там знаки. Вот. Я выбрал это место, я подготовился, я прихожу рано утром, я сижу, все будет отлично. И тут у меня возникает как бы альтернатива. Либо сидеть дальше и надеяться, что этот самец именно сегодня, именно сюда придет, либо взять рога и притом сидеть тихонечко, либо взять рога и начать стучать. И у многих людей, я это знаю, потому что я общался с людьми, и по себе сужу тоже, возникает такая мысль, что нет, я лучше буду, чтобы не испортить шансы, чтобы не выдать себя, не дай бог, вдруг я как-нибудь там не так буду стучать, вдруг еще что-то, еще что-то. Все эти вот домыслы, они от незнания. И я как бы не исключение. И очень часто я думаю, зачем я буду стучать? Я знаю, что здесь есть самец. Я буду просто тихонечко сидеть и надеяться, что он пройдет мимо меня. И он действительно может пройти мимо меня. А может не пройти, а может быть он где-то там уже след какой-то самочки почуял или еще что-то. Вот. Поэтому предпочтительнее, я считаю, взять как бы контроль над ситуацией, взять рога и начать лупить друг об друга даже до рассвета. Вот тишина в лес, белки еще не проснулись, тишина в лесу. Ну, может быть ветер, конечно, но предположим, что ветра нет, просто тишина гробовая. Начинаете стучать. Постучали немножко, убрали рога, ждете минут 7-10, как раз рассвело. И есть велика вероятность, что кто-нибудь к вам придет, потому что в утренние часы олени реагируют на битву гораздо активнее. Потом днем все равно можно периодически это делать, и потом вечером опять наращивайте темп. То есть чаще стучите, громко. Не буду говорить, что громче стучите, потому что всегда нужно стучать громко. Дальше. Еще момент важный. Не просто стучите, да, то есть это хорошо, это важно, но не забывайте, что нужно имитировать схватку двух самцов. Когда два самца дерутся, стоит такой гул, там подминаются кусты, они стукаются об деревья, они могут схватиться так вот рогами, потом, который помощнее чуть, начнет закидывать вот этого второго самца и стукнет об дерево. То есть там, получается, там такие звуки происходят, что просто лес на голове стоит. Поэтому, когда вы стучите вот так вот, периодически, вот какая-нибудь у вас тут ветка есть, постучите по ветке со всей дури, чтобы там прям листья зашуршали громко, сухие уже. Не страшно, это нормальные звуки, это гораздо звучит естественнее, чем просто рога. Потом, земли, конечно, у нас здесь рядом нет, но тем не менее, по стволу дерева, вот вы сидите, постучали, по стволу дерева со всей дури поскребите, можете вот этой вот штукой поскрести, двумя, вот так вот здесь вот поскребите. Потом они издают звуки, вот манок, периодически его тоже используйте. И стучите, скребите, ломайте ветки, листьями шелестите. Используйте грант, вот этот вот манок. Значит, дальше по времени, когда это делать. Я уже проговорил в течение одного конкретного дня. Как насчет течения всего сезона? То есть предварительный сезон, непосредственно гон и пост-рад. То есть короткий сезон, не короткий, а может на месяц длится. То есть примерно в среднем 2 недели относим на пик активности. 1 месяц до – это предварительный сезон, 1 месяц после – это пост-сезон. Значит, по результатам, опять же, исследования, самая низкая эффективность вот этого метода – это в предварительный сезон. Вот если у нас в Вирджинии пик сезона – это средние 2 недели в ноябре, скажем, с 7 по 21, плюс-минус, то за месяц до вот это вот стучание рогами, оно
наименее эффективные. Самцы только-только начинают разбредаться потихонечку, они все уже установили доминантность, они знают все, кто в этих небольших соседних группах, кто из них кто. Вот, поэтому схватки такие сильные, они очень маловероятны. Потому что, сами посудите еще раз, то есть группы самцов разбрелись, они разошлись не очень далеко, они все помечают, постоянно ходят там в свои территории, заходят на другие, помечают, перекрывают метки соседних самцов, то есть все самцы между собой общаются. И вот, значит, в преддверии пика гона такие массивные схватки просто по определению не должны происходить, потому что все самцы знают, кто доминантнее, и по второму разу выяснять смысла нет. Помните, я говорил, что такие ядреные прям схватки происходят, как правило, когда два самца встречаются впервые. Так вот, в преддверии гона два самца доминантных просто по определению не могут встретиться впервые. Поэтому в преддверии сезона, в преддверии гона, вот эта метода работает очень плохо. Но, в принципе, есть вероятность, но, согласно вот этим нашим двум ученым, всего лишь 25% сессий, которые они устраивали с рогами, оказались успешными. То есть, перевести это на простой язык, это 1 раз из 4 вылазок вы можете подманить оленя, самца. Но что на самом деле не так и плохо. Если у вас есть 4 дня подряд или 4 дня, не обязательно подряд, просто статистически. Но я, конечно, не гарантирую, опять же, статистически может 4 раза пройти и ничего вообще не увидеть. А может 4 раза подряд подманить самцов. Вы понимаете, как теория вероятности работает. Вот. То, что манить утром предпочтительно, я уже оговорился. Значит, всего лишь 25% эффективность в начале сезона. Более 100% эффективность непосредственно в сезон гона. Почему более 100%? Потому что, как я уже говорил ранее, нередко бывает, что вместо одного самца на стук приходит несколько самцов, 2-3. Такое тоже возможно, они могут прийти с разных сторон. Неважно, потому что всем хочется, пока что 2 крупных самца сцепились, всем хочется подойти и на халяву сделать свое дело, пока нет угрозы своей жизни. Вот. Но имейте в виду, что в разгар сезона вот эта метода, она, скорее всего, подманит молодых самцов и самцов среднего возраста, там 2-3,5-4 года. Почему? Потому что я уже это говорил, что, собственно, молодые самцы идут сделать свое дело, пока крупные сцепились, как правило. Ну и второй еще момент, что крупные доминантные самцы в пик гона, скорее всего, они не будут уходить далеко от своих вот этих вот территорий, потому что у них будет достаточно самок. И когда они встречаются с самкой, это у них может занять пару дней, прежде чем они сделают свое дело и переключатся на следующую самку. То есть, как правило, крупным матерым самцам хватает самок в своей территории, чтобы быть занятым на протяжении вот этого всего времени. Поэтому в пик сезона крупных самцов ожидать особо не приходится. Но вероятность всегда есть. А вот в последующий месяц после пика сезона как раз вот эта метода работает оптимально на крупных самцов. Потому что маленькие самцы, они уже себя истощились. Я немножко про это сказал, что в период гона самцы просто забывают о еде. Они забывают о безопасности и о еде. Они просто нон-стоп ходят, ищут самок. Молодые самцы, неокрепшие самцы, неопытные самцы, они, как правило, уже истощились, у них тестостерон уровень начинает спадать. Ну и в целом они просто уже измотаны. И они начинают сбиваться в группы, переходят на такое стандартное поведение, как большую часть сезона они себя ведут. Менее активные днем становятся. Вот. А вот как раз крупные самцы, они продолжают гон. И гон продолжается. Дело в том, что не все самки, даже если они все были покрыты, что не всегда происходит, не все самки забеременеют с первого раза. Я сейчас точно статистику не помню. Что-то, по-моему, там то ли 15%, что ли, самок, или 15% случаев соития влечет за собой
не влечет за собой беременность. И это как бы, ну, в среднем, статистически, но это изученный факт. Вот. Так вот, в пик гона не все самки забеременеют, и у них начнется цикл по новой, 28 дней спустя. И вот как раз вот этот вот период выпадает на постсезон. И вот в этот момент в бою остались только ветераны, самые мощные самцы. Начинают опять самки по второму разу, у них начинается цикл, они источают этот свой запах уникальный. Вот. И в этот как раз период крупные самцы начинают увеличивать территории своих экспедиций. Они уходят на соседние территории, на территории через территории в поисках самок. И вот здесь вероятность встретить двух крупных самцов, которые ни разу не виделись, и схватятся в такой битве, сойдутся, очень высока. Так вот, именно поэтому в постсезона, в последующий вот этот месяц после пика сезона, вот эта метода позволит вам подманить, как минимум, максимально крупного самца. Вот. Но вероятность, естественно, уменьшается, потому что крупных самцов очень не так и много, немногие доживают. Так что взвешивайте все за и против. Значит, вы много слышите таких фраз, типа того, что ну да, это все классно, но в моем штате, в моем регионе это не работает. Или там на юге это не работает, на севере это работает, на юге это не работает. Или еще что-нибудь. Все это зачастую это происходит из-за... охотники ищут отмазки. То есть я вот, например, 4 раза сходил, вот кто-то мне сказал, что 1 из 4, 25% вероятность успеха. Я 4 раза сходил, у меня не получилось. Это просто так математика работает. Это не значит, что не 25% успеха. Это просто значит, что не случилось. Или, может быть, я где-то еще какую-то ошибку совершил. Или, может быть, самец подошел, и это сработало, но я самца не увидел. Или, может быть, я настолько увлекся стучанием, что самец подошел, визуально меня спалил, развернулся и ушел. Но это не значит, что метода не сработала, правильно? Вот. Так вот, такого рода мысли, типа того, что у меня это все равно не работает, они как раз рождаются из таких вот анекдотов, с таких вот историй от других охотников, что вот я типа стучал, пробовал, и ничего не получилось. Надо верить в науку, надо верить в конкретные знания, полученные путем научного наблюдения, и надо верить в себя, и надо верить в успех этой методы. Если вы используете рога, или заменитель, и верите в то, что это сработает, а оно сработает, то у вас все получится. Однако, есть некоторые конкретные определенные факторы, которые те же ученые структуризовали, выявили и описали, которые еще больше увеличат вероятность положительного исхода вот этой вот методики. Так вот, основное – это высокая популяция оленя. То есть, чем выше популяция оленя в ваших краях, тем выше вероятность того, что вы приманите самца. Какая здесь логика? Очевидная логика. Если у вас низкая популяция оленя, то есть вероятность, что вы целый день просто просидите, простучите, и вас просто никто не услышит. Просто не будет самца рядом, который услышит, скажет, а может быть будет парочка, но они будут заняты, они будут как раз гнать каких-нибудь самок. Или может будет еще кто-нибудь, но он получил травму в такой битве недавно, и он скажет, и нафиг их всех, или еще что-то там скажет. Не скажет, но подумает, или что, как там у них вообще, не знаю, как у них рассудок работает, но не про это тоже разговор. То есть популяция должна быть довольно высокая. Но это не значит, что в низкой популяции это не сработает. Нет такого. В науке такого нет черного и белого. Просто чем выше популяция, тем выше вероятность успеха использования вот этой вот методы на охоте. Имейте в виду, что соотношение полов должно быть оптимальным, и оптимальным считается один самец к одной самке или один самец к 2 самкам, не больше. Если у вас будет один самец к 4 самкам, то сколько бы вы там ни стучали, у этого самца просто нужно будет столько дел, вот так вот. Ему надо будет сначала эту самку покрыть, потом эту, потом ту,
В общем, времени у него на вас с вашими рогами просто не хватит. Поэтому вот это вот соотношение полов, оно критично. 1:1 или 1:2 в крайнем случае. Если вы всегда можете позвонить в свой департамент природных ресурсов в своем штате или в своей каунти и узнать, что тут у нас с статистикой сейчас. Показателями неуравновешенного такого вот соотношения являются программы, которые введены, программы ограничения добычи самцов, которые введены в ваших краях. Вот, например, у нас соотношение не совсем хорошее, но оно, в принципе, стремится вот к этому 1:2. Но, тем не менее, у нас программа введена, которая не позволяет добывать второго самца, пока вы не добудете 2 самок. Вот. То есть, тем самым наш департамент природных ресурсов пытается как бы уменьшить количество самок. Также у нас дополнительно можно приобрести 6 путевок на самок, только самок за $18 всего лишь. То есть местные власти говорят: пожалуйста, идите в лес, добывайте самок. На самок сезон открыт 8 месяцев в году. Такого во всей Америке нигде нету. Нигде такого нет, чтобы на самок был сезон. Ну, ладно, вру. По-моему, 3 каунти, 3 вообще региона, не штата, а регион внутри штатов всего лишь есть в Америке, где 8 месяцев. Ладно, отошел от темы. Вернемся еще раз. Важные критерии, которые помогут вам увеличить вашу вероятность добычи с помощью использования рогов на охоте. Это высокая популяция оленей, хорошее соотношение полов, 1:1, 1:2, и также наличие самцов разных возрастов. То есть молодые самцы, среднего возраста и взрослые самцы. Если, например, взять из всего этого уравнения и исключить полностью взрослых самцов, опять же, это не значит, что у вас это не сработает. Просто вероятность или частота успеха этого эксперимента снизится. Но все равно самцы будут приходить. Вот. Но, тем не менее, то есть 3 фактора. То есть это 3 фактора. Напомню еще раз, что утром это работает лучше всего. Напомню еще раз, что в пик сезона это работает лучше всего, но, скорее всего, к вам придут молодые самцы. И в постсезон это работает хорошо на крупных самцов. Но так как крупных самцов, как правило, не так и много в округе, то вероятность ниже. Но если там они есть, то вам конкретно, определенно надлежит использовать эту методу, потому что, скорее всего, это крупный самец, у которого еще остались силы в постсезон, он придет к вам на стук рогов. Вот еще был такой момент. Во время вот этих вот 4 лет эксперимента было замечено, что некоторые самцы, при том, что в очередной раз говорю, просто для кого-то это очевидная вещь. Для многих, для некоторых людей, возможно, это не так очевидно. Поэтому я еще раз оговорюсь, что все эти цифры, которые я называю, которые были озвучены во время лекции, относитесь к ним не как к черному и белому. Потому что, вот еще раз повторюсь пример. Человек, который сидел наверху, видел 10 оленей. Который сидел внизу, всего 4, или 5, или 6. То есть, как правило, олени реагируют, но не все олени, не все эти реакции были зафиксированы, потому что иногда олени оставались вне поля видимости, за ветками, за кустами или что-нибудь типа того. Вот. Потом был такой момент, зафиксирован неоднократно, что самцы приближались только во время того, как человек наверху стучал рогами. Он стучит, олень двигается. Только он перестает, олень перестает двигаться, начинает там траву щипать или что-нибудь, там деревья молотить. Что они еще там делают лучше всего? Землю рыть. Напомню, потому что, опять же, многие упускают это из виду. Делали они короткие, тихие, короткие, громкие, длинные, тихие, длинные, громкие. Самые эффективные были длинные и громкие. Это 3 минуты стука, сильного со всей дури стука. 7 минут тишины. Потом 3 минуты опять стука,
7 минут тишины. И так, пока у вас руки не отвалятся. Что на самом деле, когда вы сидите там в середине, в конце ноября, и когда уже прям морозец такой, то это прям идеальное упражнение, чтобы согреться, пока вы сидите на тристенде. Вот. Но 3 минуты стучать вот так вот, это очень-очень-очень непросто. Поэтому, как бы запомните это. 3 минуты активного такого вот агрессивного стучания. Это не просто так. Ну вот. Для тех, кто охотится с земли, или ground blind, или кто-нибудь там, я не знаю, ghillie suit одел, какой-нибудь маскировочный маск-халат какой-нибудь, или кто просто с подхода охотится. Да, действительно, можно делать и так, и так. Можете на дереве стучать рогами, можете внизу стучать рогами. Просто не забывайте, что у вас обзор лучше, когда вы наверху. И такой момент. Почему это важно? Это важно, потому что когда самец подходит, да, он потерял голову, да, у него там тестостерон, и совсем он бдительность потерял. Но, тем не менее, если он увидит на высоте, там, я не знаю, 5 метров фигуру, которая вот так вот размахивает, у него, даже несмотря на то, что это пик сезона, пик гона, у него все равно где-то внутри кликнет. Что-то здесь не так. Тут не так проблематично тот факт, что звук доносится сверху. Тут будет проблематично то, что олень увидит вас размахивающими руками. А размахивать руками придется, чтобы хорошо стучать. Поэтому надо делать паузы. 3 минуты постучались, там 5-7 минут ждем. Чтобы дать оленю выйти, в то время как вы сидите неподвижно. Это раз. А второй момент, когда вы на земле, у вас обзор гораздо хуже. Однако олень, когда приближается, я напомню вам, что если у вас есть всякие там задачи, например, кота покормить, или там за машину там кредит заплатить, или на работу пойти, или еще что-то, у оленей таких проблем нет. Они живут, у них только одна задача, большую часть года. У них задача это выживать. Вот они постоянно двигаются, передвигаются по лесу, по полям, они постоянно смотрят по сторонам, они постоянно нюхают, они постоянно слушают. И если наш разум постоянно отвлечен всевозможными проблемами, то у оленей все концентрируется на выживании. Поэтому, когда вы на земле и вы стучите рогами, вероятность того, что олень будет приближаться и он вас увидит гораздо раньше, чем вы его, она просто астрономическая. Тем более, что олень знает, куда смотреть. Он не просто идет и смотрит по сторонам, он четко слышит своими ушами, позиционировал источник звука вас и идет в вашем направлении. Поэтому, находясь на земле, стучать так вот, это очень рискованно. Однако, если вы находитесь в палатке с кратке, это просто идеально. То есть, ваши движения, вот у вас окошко открыто, у вас только голова торчит, на черном фоне, в черной лыжной маске, вас вообще не видно. Тут вы можете стучать, обстучаться. Окошко здесь, вы стучите внизу. Не самый, но идеальный вариант. Однако, опять же, обзор у вас будет не очень. Но это идет уже к той дилемме, что лучше охотиться с земли, с кратка или с дерева. У этого есть плюсы, у этого есть плюсы. Обзор, очевидно, это так важный фактор. Для меня он решающий, поэтому я предпочитаю охотиться с тристенда. Все, собственно. Еще раз повторюсь, это работает. Это работает хорошо, когда популяция высокая, когда соотношение полов хорошее, когда присутствуют в округе самцы всех возрастов, молодые, среднего возраста и опытные, матерые. Это работает лучше всего по утрам, и это работает лучше всего в пик гона, это 2 недели, но ожидайте молодых самцов, или в постсезон и ожидайте крупных самцов. На этом все. Какие вопросы будут, пишите, звоните, пишите на e-mail, пишите в комментариях. Буду рад помочь. И обязательно идите в лес. Если вот вы думаете, если у вас не открылся сезон огнестрела, не проблема, есть арбалет. Если у вас есть арчери сезон и арбалет разрешен, идите с арбалетом. Если вы не хотите там с луком тренироваться, у вас нет времени сейчас, у вас есть время приобрести арбалет, пристрелять его, и на следующий день вы уже можете идти охотиться с арбалетом. Дульнозарядные оружия. Во многих штатах уже открылся сезон дульнозарядных, у кого-то только откроется. Варианты есть. Добыть самца
не так это и трудно. Добыть оленя в целом любого, это тоже не так и трудно. То есть это, конечно, трудно, но с помощью таких вот советов, которые основаны на не просто на байках и не единичных наблюдениях, а основаны на науке. С помощью таких советов вероятность вашей добычи и успеха вырастет в разы. И вам не придется надеяться на удачу. Вам останется только надеяться и быть уверенными, не просто надеяться, а быть уверенными в подготовке своей, кой в успехе аж 99%, в то время как удачи всего лишь 1%.